Только разочек, друг. Все, что нам нужно сделать, это пройти зомби-босса. Интуиция говорит мне, что мы выживем. Твоя интуиция подвела тебя, Майерс. Еще разочка больше не будет. Конец игры. Ой-ой, я вроде нажал не ту кнопку. Какой невероятно злобный план! Я заметил! Леонард, что ты наделал? Я нажал выкинуть вместо закинуть. Я перенервничал. Хватит ныть, Леонард, они же уходят! Нам нужны рогатки! Настоящие! У меня рогатка в телефоне. Она не стреляет, но звук как у рогатки. И это стоило маме кучу денег. Круто! Нам бесполезно! Нам конец! Зачем, Леонард, зачем? Ведь зомби сожрут нас всех! Я слишком сладкий, чтоб меня есть! Вы не видите, как прекрасна моя ошибка? Эти зомби сцапают Блейка и уничтожат человечество, выполнив всю работу за нас. Надо только одобрительно смотреть и злобно хохотать. Вот так. Фу, а это ты как? С помощью одной из кнопок на моем прекрасном пульте. Спасибо большое. Блейк, я вообще-то не уверен, что это нормальная рогатка. Пожалуй, возьму свои слова назад. Они убегают. Надо их уничтожить, пока они не заразили всех соседей! Настало время прикольных звуков. Побеждают при помощи белья. Эй, что было согласно данным? Они всегда побеждают в игре, пока не появится босс-зомби, точно? Тогда время ему появиться. Так, где же мой пульт? Наконец-то! Мой собственный личный единорог! Дай сюда пульт. Ну, наконец-то в стиле Роя. А ну, поберегись! Рой Кронг сейчас чихнет! Я и страшнее чихал. За что, единорог, за что? В моем воображении мы были друзьями! Остались два зомби.